Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Блять, гремлин. Да все уже. Нет, я забираю здесь. Слышу на единицы подкат вошли, пошли на мусор. На пункту никого нет, посмотрите, Пошли. просто на себя посмотрите. Ноль, Нельзя смотрите, уходить. 0. Ставь сними на. У окна слева есть. Мне показалось, что тут на зелени был. Ладно. О, нет, не паук. Крест один был. Штурм правое окно. Хорош, забрал мячик. Вар. Еще вар. Минус штурм в окне. Пошли окно дороже. 50. Все, их трое. Так, На нуле. Кирилл, иди дам. Ща. Иди дам. Ну давай. А где они? На зелени? Мне говорили, на зелени кого-то слышал. Их трое. Еще двое. на 30%. Блядь, Окно правое. Слева, Кирилл, слева. Бля. Слева. Ой, на нуле. Нет, Нуле, знаешь. Тут на нуле. Коцаны полностью. Крест. На нуле. Раунд выигран. Команда врага уничтожена. 0 очей у тебя. Защитите стратегические объекты. 90 мне дали. 0 очей у тебя. Раунд Как начался. делаете? Написал. Лёха, иди да, 90, пока доминирует. Так же станьте. На двойке себя взрывают длину. это два, я не слышу один. Двойку плент займите быстрее с нашей стороны. Да, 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 это два. Они все здесь. На девятку подходил снайпер. Что приказ, ты где? Да, он девятка полез. Хороший касс. Минус Доходят два, они, да? Шестерка, Да, да, шестерка. шестерка. Я, зашли, сразу шестерка. скажи, что даже. Я же сказал, шестерку зашли. Минус 20 дал, ты сказал. Резь. На кулаке медик. Ставь в кулак медик. Ставь в кулак медик. Сразу будет справа. Если- Сразу справа медик. Ну, Короче, справа Сразу есть. справа. Сразу справа. Когда хочешь, Бомба сразу справа. установлена. Дай мне броневок. Даю. Резают снайпер. На кулаке. В кишке медик. Резать будет медика, резает, расстреливает дверь. Еще хорош. Меня можно резать. Париж, крой кишку, чтоб не зашли в кишку. Сейчас. Да меня бы медика сзади резал, я бы. все, захайте на план. Инженер, оставайся. Инженер, оставайся. Ладно, стою. Бейте его, он коцаный вообще. Блять. Инженер живим. А смысл же? Вся наша команда снайпер уничтожена. хлам был. Это Мы вот проиграли человека раунд. убили, блядь. Тут человека стреляли. Так же делайте. Защитите Плент, если они стратегические заходят, связь объекты. с ним одиночку. Раунд Давай. начался. Дайте мне Они с снайпера, тупика я его зашли, убью. я там минус два давайте. Инженер до последнего же есть. Двойка. А, нет, есть один направо. Что, ёп? Хорош, уйди. Все, хорош. Дайте брони. На мусоре я не слышу. Ладно. Смотрите, там будет. Смотрите обход. Ну, у меня бомба стоит. Что, девятка? Плент. Полный крест Бомба троим. установлена. А, они поставили уже. Крест Нормально, троим. На минус кулаке кинули. стоит полным крестом. Забери его с расправы. На кулаке, у него полный крест. Вон стреляет, Слепо у видишь? меня. Сейчас. Второй. На девятку есть, еще девятку, по-моему, есть. Ну куда ты пошел? А, сзади Кирилл, с кулаком. Да и длина еще, они с единицы притягиваются. На длине двое Полный под крест. подсадом на девятку есть. Кулак медик. Еще подсад, Париж подсад где? Медик. Бля, он вообще. Все, минируйте, никого нет. Бомба успешно обезврежена. Победа за нами. Давайте, может, делать. Защитите стратегические Не объекты. рашьте, пока То, что получается. черепашки нет? Раунд Пошли, начался. давайте, давайте. Ты же знаешь, как мы рашим. Давай Гасан кодируй, короче. Может не надо рашить. Давай Гасан кодируй. Пошли. Блядь, я Да. Не тройся это назад. рашит. Бомба установлена. Ну, вообще не прокидываю, не могу. Не могу инфу давать по кулаку. Сейчас, А, давай. шестерка, двое, кулак, медик лежит как всегда. И медик как всегда, медик как всегда кулак лежит.
Не двигайся, Касан, я лаки помогу. медик сразу. Как закончишь, сразу справа. Прям справа, да. Бля. Ну, девятки, мои. Бля, наш Да, это шестерка. все тут. Шестерка, трое. Идет медик. Минус медик. Еще. Так, ёп, ты ну где урон? Ну шестерка. Враг уничтожил всех наших бойцов. Раунд проигран. Бля, пошли, я снайпер. Защитите стратегические объекты. Дай мне сразу, пацаны, Раунд я просто начался. не иду. Девятку дай мне сразу. Что? Что? Что это такое? Один. Задымили Мусор базу. есть. Останься гемор на рынок. Я сейчас фасту на один зайду. Я тут Плент заметьте, плент не заметьте. зайду. Возможен перетяг, смотрите там. Гемор подтягивался, не знаю, вы. Снайпер на нуле. Сейчас на мусоре не слышу уже. У меня вот окно есть. Есть. Снайпер забрал. Окно. Трепа, короче. Окно правое. На броне. Левое окно слева. Ай, блин, Зига. Типа Газан забить. встречает. Минус. Можно ресить их. Только арку 0 смотрите, а. рез. 0 Хороший рез. арку. Ясно, блядь. подкат. Смотрите. Минус еще. Минус медик штурм. Арку смотрите. У меня еще слева есть. Бомба в окне, бомба в окне. Окно, бомба. Плент. Оттянитесь. Двое плент. Штурмовик, инженер. Бля, я чуть не... Он коцан вообще на 30, короче. Штурм. А его лечит. Говорю, бомба в окне. 20 секунд. Так, лестница, инженер идет на рынок. Инженер идет на рынок. Твою мать. Лезет. Гасан лезет под окном. Угу. Так, мешки, штурмовик и снайпер, лестница, смотрит окно с лестницы. Вот Штурм 5 рашит, секунд. штурм Уходите, уходите. Хорош. Снайпер на мешках. Всё. Врагу не удалось взорвать объекты. Победа за нами. Установите бомбу. Пошли двойку сразу. Раунд начался. Бомба взята. Если минус 2 будет, с КПК сразу заходим, с кулака потом помогают. Штурмовик сын. Хорош. Давайте еще один минус. Грэмми дайте на плент Грэмми. На плент Грэмми дайте. Дайте на плент Грэмми. Минус медик в спину. На компас пробел. Не дергайся, я тебя Я убил. Заходим. Мина. Подожди, тебя коцан. Еще хорош. Пески. Восьмерка. Не слейте сколько. Мы выиграли раунд. Вражеский отряд разбит. Хорош. Что за ты? Установите бомбу Пошли возле рядом, одного из ваши объектов. Раунд начался. Бомба взята. Включаю. Да, рашить не вариант вообще. Рынок рашит, бля. Включает, ясно. Бля, Грэмми дали бы туда на лист. Идет. Я слышу. Бомба потеряна. А что-то я даже не ожидал, да. Слева. Наш отряд уничтожен. Миссия провалена. Ушли двойку также. Установите бомбу возле одного из объектов. Всегда на 4 тянет. Раунд начался. Минус Бомба один двойку взята. достанем. Бля, давай, да что сложно, долго полетит. На девятку станет. Дамы, не сливайся, дамы.
пленту никого нету, они только это делают. Пески снял. Может, так медики крысы, я не знаю, штурма вообще нет. Там заходите. На пленту медик, на пленту медик. Спокойно, спасибо тебе. На пленту. Выставите на пленту. Бля, как мне Пески, пески. Пески, пятерка, стой, пятерка рейс, снайпер. рейс. Надо рейс. Оба там, оба там. Все бойцы противника убиты. Мы Кто победили. Нашли, Установите бомбу. мы сразу на план идем. Паркад задамите. На Раунд парапет начался. подсаживаем. Ну, это Бомба было взята. Кирилл сделал раунд, похвалил. Чё, ну как он попал? Ну мудак он. Всё, оставьте его, сразу на план заходим. Я смогу его резать. План чисто, заходите. Чё-то я очкую. Заходите на план. Ставьте план. Под окно ставлю, под окно. если чё. 0, смотрите, 0. Я Бомба слушаю. установлена. Ко мне. Есть блин, мусор. если- Есть Пацаны, иди мусор. по-братски, туда стань, а тут все. Мусор, смотрите, подкат. Ну это Ванга, ну отвечаю, это Ванга. Они тоже... Мудак. Сука, в окне. Бля, по центру зашли. Хорош, порежь. Мешки. Старый выход и мешки. Старый выход. Старый выход. Гремори справа. Не, я ушла, 15 секунд. Центр инженер. Мы выиграли раунд. Молодцы. Вражеский отряд разбит. Скрин залью. Тупые Ванги, мать их. Кирилл, я тоже так. Когда мы на защите был стал, а мне прям грену кинули. Прям под ноги. Я, главное, спрыгнул, и этот... Яр в конью, хрю. Да, вот я... Просто в коню- пришел, спрыгнул и убил. Я в коню меня кинул.